Пане Романе, якщо Росія виграє, то почнеться третя світова. З такою заявою виступив прем'єр-міністр України Шмагаль. Про що на вашу думку каже прем'єр-міністр? Та чи є продумови, що Росія піде далі за межі України? То, якщо вважати у глобальності, так третя світова вже йде десь з 2008 року, восьмого Як Росія вторглись в Грузію? А если говорить о продолжении этой Третьей мировой, однозначно россияне не остановятся, они будут двигаться дальше, расширяться. Это империя, она живет, пока расширяется. Поэтому ее надо развалить, остановив и потом возвратив обратно, в обратную сторону. То есть такой реверс по развитию Российской Федерации. Ее надо разваливать, это понятно. Потому тому ж об этом говоріть то сятакі пропісний, уже навірно, пропісний істини й понімання пане Романе. Також російський телеграм-канал Меш пише наступне, що у шести регіонах... Скасували святкування День, дня Побєди, відповідно на території Росії, щоб не провокувати скупченням техніки та військовослужбовців у містах, враховуючи те, що минулого року від святкування 9 травня відмовилися 23 міста. Що очікувати цього року? Та відповідно чого найбільше зараз боїться Росія? Ну, скорее всего, они действительно из-за некоторых вопросов безопасности отказываются, потому что точно понимают, что в большинстве городов они не смогут прикрыть военные объекты. А военные объекты находятся в городах, в центрах городов. То есть понимание все эти процессы пытаются как-то выйти из положения. Хотя не, не характерно для россиян, особенно для российского руководства. Почему не характерно? но они никогда не думали за, допустим, за безопасность гражданского населения. Мы же все прекрасно понимаем. Когда надо, так они их сами взрывают в режиме рязанского сахара, сахара, или подставляют, потом рассказывая о распятых мальчиках, ну и так далее, и тому подобное. То есть такое не совсем характерное для российской российского управления действие. оно может быть еще по подоплекой иметь допустим, уменьшенное количество финансировать. То есть все-таки любое такого рода мероприятие, масштабное мероприятие, оно тянет за собой серьезные потери из бюджета, потому они могут просто прикрывать недостаток бюджетных средств, прикрывать вот такой опасности. То есть, скорее всего, даже может быть, это основное, основная причина. Також пане Романе, і президент Зеленський запевнив, що після ефективних операцій українських сил в Криму Росія приносить свої кораблі, зокрема і ракетоносії з Чорного моря до Каспійського. Про це сказав президент. От що врятує це на вашу думку залишки Чорноморського флоту? Та чи працюємо ми над тим, аби діставати можливо тепер і в каспійському морі російські кораблі? Ну, дело в том, что некоторые действительно ракетоносители уровня буян они предназнач... то есть они при разработке сразу при проектировании закладывали задачу прохождения через Волгу, Дон, Волгодонской канал. А это как раз соединение Азовского Черного моря с Каспийским морем. Там есть механизм шлюзов, то есть дальше через Азовское море заход в Дон, через канал на Волгу и с Волги на Каспий. Возможность такая техническая, возможность, по крайней мере, у них есть, но это небольшое количество кораблей. Небольшое. Там, может быть, несколько кораблей пройдет, не более того. То есть весь Черноморский флот через Волгодонской канал не просунешь по чисто технически моментом, потому можно сказать, около четырех десятков кораблей российских приречены сейчас на данный момент на уничтожение, причем на уничтожение теми силами, средствами, которые мы сами свои имеем. То есть у нас есть подводные беспилотники, надводные, в мы видели в работе беспилотники, воздушные, ракеты, целый комплекс мероприятий, подадутые в 16 так это вообще как, в Тире расстреляют, затопят российские корабли, потому они сейчас в основном пытаются их спрятать в бухтах. В основном это Новороссийская бухта, создают систему обороны с помощью береговых ракетных комплексов, с помощью систем именно наземных зенитно-ракетных комплексов, то есть там примерно уровень обеспечения безопасности, как Керченского моста. Причем прикрывают и военный флот российский, который туда еще пока не помещается весь, для того, чтобы он помещался в Новороссийскую бухту, его надо еще раз переполовинить. Вот около 30 кораблей поместятся, они смогут это, выполнять там какие-то боевые задачи. А 30 лишних, потому у нас как минимум задача помочь северному соседу с этой бедой затопить хотя бы 30 кораблей надо в ближайшее время. О, пока Украина в квитне впервые выдаст 10 самохідних артилерійських установок Богдана, розробку яких почали займатися після початку війни на Донбасі, про це розповів президент України Володимир Зеленський. Наскільки частка зараз власного виробництва нашого виробництва зростає, і як нам допоможуть самохідні артилерійські установки Богдана на полі бою? Ну, это дополнительные стволы, это, это важно. То есть, причем в контрбатарейной борьбе у нас погибают наши саушки. И переданные нам, и наши, это надо понимать. Да, даже в соотношении 1 к 10, даже в таком соотношении, это тоже большие цифры. Если мы каждый день уничтожаем российской артиллерии десят, десятками, то есть 2-3 десятка точно, иногда до 4-5, до правда, это вместе со всеми установками, включая в том числе и минометы, но тем не менее. То есть общее количество, допустим, уничтоженных САУ довольно-таки внушительное по российской стороне, и мы свои теряем. Потому даже 10 САУ в месяц, ну это явно недостаточно для того, чтобы вос даже восстановить потери, не говоря уже о как каком-то профиците. Потому надо наращивать производство. Сама по себе хорошая САУ, то есть хорошая самоходка база Татровская, вот когда пересадили ее с Краза на Татру, хорошее дело сделали, то есть приняли правильное решение, Крас не выдерживал по разным, в основном техническим параметрам, не выдерживал работы именно с этим 155-м стволом, а Татра выдерживает, причем комфорт у Татры намного Лучше, ніж у того ж краси, тому правильне рішення вот, в э, Чехамі в у нас неплохая э, установка. Сейчас вопрос решается по автомату заряжания. Я думаю, этот вопрос будет повністю рішення. І ми отримаємо доволі таки повну уже такую, э, совместную совместною Україна-чешською машину. Також маємо ми хороші новини і для протиповітряної оборони, бо ще одна батарея ППО АРІСТІ в найближчі тижні прибуде до України. Три батареї, три батареї Аріскі вже знаходяться у нас ще більше буде цього року. А як би ви в цілому панорома оцінили нашу протиповітряну оборону станом на зараз? Якщо говорити о максимальному, так сказати, давленні, яке можуть створити росіяни, то у нас, звісно, недостаточно ПВО. Причому ну процентів на 25-30 тридцять ну, вона виконує свою задачу. А ще, як мінімум три четверті? три четверти, две трети, это точно надо увеличивать плотность ПВО, причем секторально надо увеличивать по тем направлениям, где, допустим, достает российская, российская баллистика, то есть в, в полосе 500 километров от российской границы или от линии фронта, то есть это, это определенное секторальное направление. Их на данный момент прекрасно знает наша система противовоздушной обороны. Одна, две, три зенитно-ракетных зенитно комплекса батареи, естественно, не решат вопрос. Одна АРСТ, ну, в конце концов, что такое батарея АРСТ? Это радиус 40 километров полета ракеты. То есть это блюдечко в 40 километров, которое она может прикрывать, пусть объектовое, допустим, если в режиме объектового, либо в режиме мобильности вдоль линии фронта. Оно становится хорошей целью, потому что дальность 40 километров это, это, это решают вопросы те же ланцет. То есть по большому счету т использовать можно для поддержки, допустим, серьезных систем ПВО типа, допустим, той, той же Пэтриота. E Но это ПВОшники знают, как это все располагать, исходя из тех задач с одной стороны и возможностей с другой стороны. Оптимально, конечно, нам получать. Патриот или СМТ. Почему? Потому что в основные, основные удары наносятся те, которые мы не можем перехватить по позициям. Это баллистическим оружием. Это С-300, С-400 они пытаются работать по тому же Харькову, по, по тому же Херсону. Мы это знаем прекрасно. Это, эту беду от ракет, зенитно-ракетного комплекса, который по земле используется. Это а Искандеры, те же Искандеры в достаточном количестве, у них уже сейчас не одна сотня Искандеров есть, то есть они почему и начали ими работать довольно-таки активно, то есть уже накопили, в НЗ, по крайней мере, положили и дальше начинают работать. Это значит, в глубину 500 километров у нас могут быть проблемы. Для того, чтобы это все прикрыть, нужны патриоты. Опять же, тот же патриот по э, противоболисте, ну на он работает? 40 километров. То есть тоже блюдечко, как и на самс против аэробали... э, аэроцелей, э, та же са... те же самые 40 километров и против баллистических целей. Поэтому патриотов нам надо штук 50 для того, чтобы закрыть, если так сказать, все, не всю территорию, ни в коем случае не хватит. Но основные э, или, или все такие э, точки, где либо компактное проживание украинцев, либо инфраструктурные объекты, которые, пи, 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 вернее, которые включены в общую систему жизнеобеспечения страны. Потому у нас, так сказать, дорога очень длинная по увеличению, упл, увеличению плотности ПВО. Ну, дорогу осилит идущий, потому вот одна, две, три, пять, семь комплексов однозначно будет, будет увеличивать эту, эту плотность. Перераспределение будет заниматься в командующие противовоздушной обороны. Продовження теми протиповітряної оборони прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рюте пропонує викупити Петріоти України, які їх мають, але не хочуть за тих чи інших причин надавати Україні. І він сказав наступне: що ми знаємо, що багато країн сидять на великій купі систем Петріот, можливо, не бажаючи надавати їх напряму. Наскільки такий метод на вашу думку може бути дієвим в контексті так викупу цих систем протиповітряної оборони? Это один из механизмов, который можно запустить, если есть достаточное финансирование, все-таки Патриот это не дешевая система, она очень эффективная, но дорогая, то есть больше миллиарда долларов стоит комплекс. Раз лютый говорит о том, что есть финансирование, значит, оно действительно есть. И есть возможность получить несколько патриотов, несколько комплексов, чтобы не путать, есть пусковые установки. Нам передают и пусковые установки. Одну-две вот были передачи а надо комплексы. А в комплексе 8 пусковых установок, то есть полный комплекс. Их может быть ну, в районе 5, 6, 7, вот такое количество в Европе даже может быть, и которые могут поделиться. Они сейчас даже некоторые вообще даже на боевом дежурстве не стоят, не развернуты. То есть в собранном состоянии их еще разворачивать, ставить надо будет подгонять, ставить на боевое дежурство. То есть эти, эти механизмы запустить можно. То, что Рюты об этом говорит, это очень важно. Это все-таки, ну, можно сказать уже чуть ли не со стопроцентной гарантией, что это будущий генеральный секретарь НАТО. Он может вступить в должность с 1 октября этого года. Столпенбергу пожелаем хор хороший, хороших дальнейших постов и видения себя на, этих, на этой стезе. Но лютый, скорее всего, именно будущий генсек. А раз так, 28 стран за него проголосовало, и его видение процесса, по крайней мере, а вот эту технику, технологию по передаче, ну, надо точно поддерживать. Нам, в принципе, это такой большой плюс и его высказывание, и он сам на должности генсека. Зекономіст переконує, що Україна виготовила дрон з дальністю польоту 3000 тисячі кілометрів, ки здатен долітати до до Сибіру. Водночас час мали вчорашню заяву від євродипломатів про те, що Рос російське НПЗ законна ціль тут, чи слід очікувати, понарома, що Росія найближчим часом буде вилати все більше та більше, і разом з тим і російська економіка а, поки, а, дальніми безпілотниками не займуться а, істребителі, то есть военно-воздушные силы, пока весь этот процесс не будет переведен на серьезные рельсы авиационные, не спецслужбистки, вот поймите, это же две разные разницы. Одно дело, там, допустим, руководить FPV-дронами, этого достаточно сухопутчикам иметь взвод или батальон в составе бригады, и они выполняют задачу на дальность 8-12 километров. Еще, пойму, управление, допустим, оперативными э, дронами на дальность там 150 километров спецслужбами для выполнения каких-то своих задач. Это еще тоже можно понять. Но для того, чтобы э, серьезно нанести серьезный э, удар по российской экономике, для этого это надо ставить, на, э, во-первых, на промышленную основу производства беспилотников дальних. А это практически самолет. Что такое беспилотник на дальность 3000, 3000 километров? это самолет с размахом крыльев 10-12 метров, у истребителя 9, а это это уже больше, чем истребитель. То есть по большому счету это реальный самолет, только с вместо летчика система управления определенная, пусть он беспилотник там с задачей и так далее и тому подобное, но обслуживать этот уже можно сказать по, по, по полный, то есть полный самолет может только инженерно-технический состав авиационных э, крыльев, звеньев, эскадрильи, то есть это военно-воздушные силы, это не спецслужбы. Спецслужбы не потянут эту задачу. Ну да, один из беспилотников, ну 10 они сделают. А это надо э, как минимум сотню в сутки запускать. Причем уровень такого рода беспилотников должен быть на базе уже самолетов, может быть, списанных э, тысячи, десятки тысяч цесн списанных, а это легкомоторные самолеты, которые легко переделать. Стоят они 10-20 тысяч долларов, их легко переделать. В беспилотник он может нести до 200 килограмм, 200-300 килограмм взрывчатки. Это практически крылатая ракета, если в этом смысле, по взрывчатке. У крылатой ракеты, допустим, боевая часть полтонны, а взрывчатки килограмм 300, в АФА 500 тоже 300 килограмм взрывчатки. То есть это надо переводить на вот такой уровень, то есть на уровень управление уже авиационными э, частями, и тогда мы увидим такое реальное э, э, нанесение реального серьезного удара по российской экономике. Пока это будут одиночные э, полеты, ну, для поддержания боевого духа, в авиации это называется для поддержания штанов». то есть э, для поддержания боевого духа, что у нас вот есть какой-то один беспилотник, который там пролетел столько-то километров, нанес один удар. А це все пока булавочний уколи для російської економіки. Надо, надо виходить на масштабирование. А масштабирование может займатися тільки вооружені сили України в этом смысле. То есть Тобто, це серйозна задача. спецслужбы її не потягне. Пане Романе. Також путінський режим готується набрати більше солдатів-контрактників, прагнучи уникнути принаймні ще однієї хвилі масової мобілізації, яка може підірвати. Таку собі народну підтримку війни з Україною про це повідомляє Блумберг. На вашу думку, чи вдасться Росії поповнити лави армії на тисячі давайте, наприклад, цифру візьмемо, 300 тисяч цього року? Та з якими найголовнішими проблемами зіткнуться в даному випадку ми неоднократно об этом говорили, особенно коли е, всі пропальщики почали розказувати Пам'ятаєте, в теченні місяця, мабуть, місяць назад. Начали э, а апокалиптические сценарии рассказывать, что -то Путин после выборов э, включит режим э, мобилизации, наберет там полмиллиона, э, поставит в строй мобилизованных, мобиков очередных, ну и так далее и тому подобное. Да не будет он это делать. Это не нужно делать э, Российской Федерации. Почему? Потому что у них работают э, то, за что я уже второй год э, бьюсь. У них работают рекрутинговые центры, которые мотивируют становиться в строй. Мотивация разная, в основном финансовая. То есть они с помощью определенных финансового денежного удовольствия, с помощью спи, э, соцпакета мотивируют стоять, становиться в строй на выполнение боевых задач. Э, у России 1120 городов, в Российской Федерации 1120 городов. В каждом городе даже по одному рекординговому центру, по одному россиянину ставит строй раз в день это 1120 российских террористов в сутки. А это где-то 400 тысяч россиян в год. То есть 300 тысяч, ну, то есть это та цифра, которую они доберут, не включая механизм мобилизации, получая, сгоняя с улиц палками в армию немотивированных. Они уже на этом обожглись. 300 тысяч мобиков попытались в 2022 году закрыть дырки, но толку с них же не было никакого, реально. То есть дырки позакрывали, но армии с них не получилось. Потому пошли по правильному пути, и с него сворачивать они точно не будут. Это, это путь через рекрутинг, постановка строй. То есть получат россияне эту, эти свои 300 тысяч в год. Но дело в том, что как раз примерно такое же количество на линии фронта минусуется нашими войсками, то есть примерно тысяча, та же тысяча россиян в сутки минусуется, двухсотыми, трехсотыми уходит с линии фронта. И почему мы постоянно слышим на линии фронта полмиллиона россиян? Да потому что держится именно этот баланс. Для этого баланса им и надо эти 300 тысяч, они их вот так соберут. Но если, не дай бог, конечно, будет принято решение о заморозке боевых действий, то тогда они получат плюс 300 тысяч к тому полумиллиону, который сейчас есть. И тогда у россиян будет 800 тысяч, 800 тысячная армия. Почему и нельзя ни в коем случае идти, идти на какие-то переговоры и, не дай бог, еще раз повторюсь, на замораживание боевых действий? Також, пане Романе, от щойно з'являється неймовірно позитивна для нас, новина, яка точно вартує окремого лайку від наших глядачів, бо канцлер Шольц запевнив, що Німеччина знайшла в партнерів НАТО ще шість систем Петріо для України, які найближчим часом вже не дійдуть до нас. Тут, пане Романе, от зважаючи на цю, цю поправку, цю новину наскільки наша протиповітряна оборона вона стане сильнішою та. Если можно, конечно, говорить публично, куда теоретично мы могли бы направить эти системы Патриот? Ну, однозначно, пять систем, шесть систем, это то, что мы, в принципе, недавно с вами говорили, где-то до семи систем. Это критично то, что нам сейчас надо прикрыть города миллионники. Это очень важно. То есть места компактного проживания наших людей. Это минимум плюс, как минимум разворот. то есть несколько аэродромов, на которых будет разворачиваться, допустим, те же F-16, тоже хотя бы один «Патриот» надо прикрывать. Должны быть блуждающие «Патриот», они очень хорошо себя показали. Вплоть до того, что один из «Патриотов» можно будет разорвать там по два по, по, две пусковых установки и выполнять эту задачу, это, это важно. Потому вот исходя из этого, можно сказать, что где-то один «Патриот» пойдет в режим блуждающего, Патриота, и будут прикрыты основные города, то есть от Одессы до Харькова должны быть прикрыты миллионники, это точно, или полумиллионники, областные центры, в зависимости от конфигурации нашей системы противовоздушной обороны, причем они должны быть вот в этом 500-километровой зоне, о которой я, я вам говорил, то есть 500 километров от линии фронта, от линии границы прикрыть от Искандеров. Самое опасное в принципе, исходя из количества ракет, на данный момент самое опасное, это как раз для нас Искандер, но это 500 километров. Исходя из тактико-технических данных, конечно, опаснее кинжал, но кинжалов меньше, чем Искандеров. Кинжал может достать, в принципе, до любой точки э, Украины. Но вот если перекроем это, этим количеством Патриота вот эту 500-километровую зону, то выполнен намного больше задач, чем если их, допустим, рассредоточить по всей стране. Пане Романе, як завжди, дякуємо вам за цю змістовну розмову. Дякую за вашу аналітику та чіткі відповіді. Роман Світан, льотчик інструктор полковник запасу Української армії, відповідав як завжди на найголовніше питання цього дня. З вами був Владислав Солов'єв, Ольга Білан. Ставте прямо зараз цьому відео обов'язково лайк. Напишіть під ним коментар. Та побачимось в ефірі на 24-му.